Начнем. Хотел показать то, что купили мясо. Цена уж для нашего региона более-менее приемлемая. 280 рублей за килограмм. Где-то вышло 50 килограмм. Передняя часть быка. По счет погоды. Погода реально ужасная. Если смогу дверь открыть. Сейчас. Идет не по-детски. Если вам слышно только, навело слишком много уже. Но, надеюсь, навело много. Все в снегу. Метет только так. Сегодня был только прочищал был, но уже опять все замело.